Всем привет, ребят, с вами я, Минигеймерс. И сегодня хотел бы сказать пару слов. Наверное, видео пипец давно не было. И, ребята, есть одна причина. Да, ну не одна, конечно. Первая причина школа, потому что я вторая смена не успеваю. У меня до вечера уроки. Вторая, в последнее время видео не так активничают. И, ребят, насчет вейсблока ухода Простите, еще третья причина, у меня кашель есть. И немного плохой голос. Если, ребята, вы подумаете, что-то странное с моим голосом, то у меня беда сейчас с голосом. И у меня кашель есть такой. И, наверное, связи такие порвались немножко. Так что голос у меня немножечко другой. И насчет ухода с вейсблок, что-то, блин, без вейсблока стало скучно, потому что там все знакомые такие есть. И, наверное, ухода не будет. Сейчас мы очутимся на самом вейсблоке. И вот, ребята, мы сейчас на самом вейсблоке. И мой аккаунт Твой демон НПК. Сейчас у меня был префикс одиноко, то, что было очень грустно, потому что реально в последнее время очень скучно. И на вейсблоке нет такого актива, как был раньше актив. Но сейчас уже более такие игроки, не старые, там, например, Эйзи 12, то есть не 12, но 18, наверное, кто-то помнит. Он был, и всякие эти, они ушли куда-то, наверное, я не знаю, где они. Там некто, там, ой, бы Сёма, погодите, простите, кашель. Сейчас я попытаюсь побольше активничать, но видео будут только если и вечером, потому что утром я не смогу. Но завтра, наверное, я попытаюсь выложить пару видео, потому что, как вы знаете, выходные, ребята. И попытаюсь по выходным по 2 видео пытаться быть. И больше будет Майнкрафт клипов, ребята, я вам так буду говорить. И на вейсблоке сейчас в последнее время, конечно, не скучно, но более активно маленький. Сейчас покажу. Как вы видите, вот такой активчик. Простите, кашель. Буду заняться. Не знаю, что теперь будет, но видео будут там где-то вечером. Ведь школа вторая смена, ребят. Кто учился или учится сейчас на второй смене, поймет меня. Потому что вторая смена это не самого лучшего. Она у вас... Я не знаю, со скольки она у нас. Я не помню уже, но выхожу я очень, типа, много. Ну, немного, ну, недолго так. Не надо хоть вставать, чтобы выспаться, но со второй сменой в школе так себе. Чтобы уже не было второй смены, надо еще год подождать, и это много даже для меня, ребят, чтобы наконец-то нас убрали вторую смену. А так, ребят, будут активные видео, и на канале будет более... Буду стараться, ребят, и потом я сделаю видео, я смонтажирую одно и то же видео, только по-разному. Кашель, простите. И в поверх-директах это буду использовать я. Это я обязательно для клипов буду использовать. И Кайнмастер. И я сделаю видео обычное и пробую его замонтировать. И там, и там. А в комментариях вы будете должны оценить. Ну, в принципе, на этом можно заканчивать. Пока, ребят. Ой, видео-то идет. Сорян.